Генеральной прокуратурой принято решение провести несколько кустовых семинаров, связанных с тематикой противодействия коррупционным проявлениям. И именно в административной коррупции, которая несет собой ответственность по кодексу об административных правонарушениях Украины. Мы сегодня принимаем в стенах прокуратуры Харьковской области наших коллег из соседних областей. Это Полтавская, Сумская и Луганские области. Наши военные прокуроры Харьковского военного гарнизона, военной прокуратуры. Конечно, актуальность вопросов борьбы с коррупцией сегодня никому, ни для кого не является каким-то секретом. Это действительно зло, которое присутствует сегодня в нашем обществе, и эффективность работы по борьбе с коррупционными проявлениями сегодня на повестке дня в первых вопросах. От нас люди, общество, население ждет никаких-то количественных показателей, от нас ждут реальных результатов. По пресечению этого явления. Конечно, те изменения, которые происходят сегодня в законодательстве, в организационных структурах на прокуратуры, выдвигают ряд вопросов, проблемных вопросов, которые требуют обсуждения и неоднозначных ответов. Поэтому то, что сегодня проводится семинар с привлечением и практиков и представителей науки, я думаю, даст определенные позитивные результаты. Семинар будет в форме диалога. Все заинтересованные представители получат исчерпывающие ответы на те вопросы, которые сегодня стоят на повестке дня по проблемам борьбы с административной коррупцией. Треба зрозуміти, що цей семінар організований для того, щоб навчити працівників прокуратури, як працювати, оскільки пройшла реформа. У нас є місцеві прокуратури, у нас є керівники місцевого прокуратури. У нас в регіональній прокуратурі створений окремі структурні підрозділи, який займається протидією запобігання корупції. І саме це мета проведення цього семінару. Тобто орієнтування не на кількісні показники, а орієнтування на якість, і взагалі саме на що ми орієнтуємо, це усунення негативних наслідків. на кількість виявлених порушень, а їх усунули. Начальник відділу генеральної прокуратури Валентина Саник. В принципі, как и ожидалось, я заметил, что прокуроры не только в Украине, то есть в Украине сталкиваются очень с похожими проблемами, как прокуроры в других странах. То есть квалификация, разделение где административная ответственность, где уголовная ответственность, правильные квалификации, где они. Прокуроры, как и в других странах, они любят четкость. Они э, хотят, чтобы было все четко, ясно и тому подобное. И то же самое я заметил, это схоже и другим странам, что прокуроры они ожидают более ясной, более такой гармоничной судебной практики по некоторым вопросам. Я думаю, что нам стоит подумать о будущем о таких совместных более или или семинаров, где можно продумать, какие вопросы поставить на обсуждение, и особенно где не сходится мнение или расходится, скажем так, мнение по некоторым вопросам. Потому что для эффективной работы сектор юстиции, в которой принадлежит и прокуратура, и суды, и адвокаты, конечно, очень четко, чтобы была ясность.